Греция, повторюсь, туристическая страна. Мы ждем в связи с закрытием Турции потока туристов из России, но, к сожалению, разрешения на полеты очень ограничены например, прямой из Москвы. Вот. И мы рассчитываем, что российские власти как-то проявят мягкость в этом направлении. Сейчас мы еще продолжим обсуждать эту тему. За Протасевичем и Сапегой следили 3 агентов спецслужб с российскими паспортами. Об этом изданию «Вайс» сообщил представитель МВД Греции. Новость об этом была еще 27 мая. Белорусские СМИ обратили внимание на это только сейчас. А российские практически проигнорировали. Цитирую представителя греческих правоохранительных органов. После того, как мы собрали записи с камер видеонаблюдения на острове Крит и в аэропорту, стало ясно, что за ними, то есть за Протасевичем и его девушкой, россиянкой Софией Сапега, следили сотрудники спецслужб с российскими паспортами. По его словам, следователи считают, что люди, следящие за Протасевичем, действовали от имени Беларуси и помогли установить, каким самолетом он будет лететь в Вильнюс. Официальный представитель Греции добавил, что наблюдение предположительно вели сотрудники российской или белорусской разведки. Прямо сейчас с нами на связи Сократ Грамматикопулос, греческий журналист. Здравствуйте, Сократ. Добрый вечер. Добрый вечер. Расскажите нам, у нас пока еще день, да. Расскажите нам, пожалуйста, о подробностях этой истории, как ее обсуждают в греческих СМИ. Вот, как я уже сказала, в России практически ничего об этом не говорят. Вы знаете, если бы я сказал, что это произвело эффект взорвавшейся бомбы, это было бы преувеличение. Дело в том, что как-то эта новость пока прошла мимо основных средств массовой информации. Хотя, конечно, в блогах это все появилось, в социальных сетях мелькает, но какой-то главной новостью пока не стало. Дело в том, что очевидно, что идет игра спецслужб, о чем, собственно, мы говорили в прошлом нашем включении. Разумеется, греческие спецслужбы не стали вываливать в эфир всю ту информацию, которую они добыли сразу по горячим следам. Во-первых, чтобы не спугнуть, и, во-вторых, чтобы там никто с помощью хакинга не стер эти записи. Поэтому сначала греческие спецслужбы и премьер-министр Кириакос Мицотакис отвергали такую возможность. Сейчас дозированно идет то, что по-русски называется слив информации, если я правильно говорю. И пока это не очень-то обсуждается, как я сказал, поэтому... Но, тем не менее, об этом говорят официальные лица, и поэтому заявления эти, они не являются, в прямом смысле сливом, да, что где-то кто-то на уровне сплетен сказал или написал на заборе. Нет, это, конечно, если я так это выяснил из моей речи, то это не совсем верно. Дело в том, что действительно это официальный представитель, у нас эта служба называется служба информации. Это наши спецслужбы, это наша контрразведка, да, и разведка. Поэтому то, что это появилось, это, конечно, не слухи. Собственно, я думаю, что во всем мире спецслужбы работают примерно так. Это, очевидно, сигнал. Для чего и какой это сигнал, мы можем сейчас с вами рассуждать, но я так понимаю, что это все только догадки. Я так предполагаю, что, в общем-то, намек на то, что информация у греческих спецслужб есть куда более обширная, чем это прозвучало от неназванного источника. И надо сказать, что наши официальные лица по-прежнему держат такой достаточно спокойный тон и, скажем, о том, что на их территории, на нашей территории орудовали какие-то спецслужбы и, вероятно, российские, об этом пока официальные лица, которые мы можем назвать по имени, да, и фамилии, об этом пока не говорят. Но все же для кого это может быть сигналом? Для Европейского Союза, для того, чтобы вновь стали обсуждаться какие-то новые санкции? Ваше какое мнение?
свое личное мнение, оно может быть абсолютно неправильным, да, и совершенно, так сказать, субъективным. А дело в том, что Греция, повторюсь, туристическая страна. Мы ждем в связи с закрытием Турции потока туристов из России, но, к сожалению, разрешения на полеты очень ограничены например, прямой из Москвы. Вот. И мы рассчитываем, что российские власти как-то проявят мягкость в этом направлении. Ну и в целом не хотим, как страна, как туристическое направление, портить отношения с таким видным туристом, как российский. Поэтому я думаю, что, возможно, идет какой-то вот торг в этом направлении, чтобы было расширено количество полетов, потому что они действительно для начавшегося... То есть они, наоборот, какую-то информацию греческие спецслужбы придерживают, чтобы как раз Россия... Да, дело в том, что в прошлом нашем включении я говорил, поэтому немножко повторюсь, во время этого происшествия как раз министр иностранных дел Никос Дендис находился в России. Видимо, он-то, собственно, приехал не обсуждать деятельность спецслужб, да, шпионов там и контрагентов, а как-то вот продвинуть этот вопрос по транспортной связи. Последние вот какие новости есть, что полетели некоторые чартеры на острова, но это не решает вопрос, потому что, собственно, мы ожидаем массового российского туризма, и для этого нам нужно, я имею в виду нам, как Греции, разрешение на вот эти более обширные полеты. И я полагаю, что вот это вот дозированный слив идет на то, что вот будет какая-то проявлена внимание к греческому вопросу, да, в плане туризма, значит, эта тема исчезнет, да, а не будет, вот будут такие заявления в достаточно, ну, как вы понимаете, это не самая ведущая, да, Вайс СМИ, вот такие какие-то побочные выплески, и, возможно, даже прозвучат какие-то имена, что тоже будет не очень приятно, скажем, российской стороне. Вот. И по поводу того, что я тоже в прошлый раз говорил, Россия представлена здесь дипломатически в Греции у нас, а Белоруссия не представлена. В общем-то, можно, так сказать, предположить, что российским спецслужбам здесь легче работать, скажем так, чем белорусским. Спасибо большое. Сократ Грамматикопулос из Греции был у нас в прямой связи.